Привет, друзья! Александр Жеников из Школы Долголетия. Рады встрече с вами. Сегодня ответим на вопрос о Валентины Галактики. Подскажите, что за разновидность акации, чтобы подробнее прочитать про нее, показания, противопоказания. Это то видео, когда я делился с вами рецептом от кашля. Я просто шел через парк и увидел, как мужчина... Была зима, все было завалено снегом, и на этом снегу лежали стручки такие акации. Мужчина собирал эти стручки. Я подошел и спросил у него. Он мне рассказал, что он работал строителем и когда-то сильно простудился, и у него был такой кашель, что ничего ему не помогало. И вот в одном селе бабушка сказала, что вот так попробуй. И он попробовал, и ему это помогло. И он собирал эти стручки акации на прозапас. Какая это акация? Есть разновидности акации, где семена стручки вот такие маленькие, коротенькие, деревья более толстые. И кора там такая повернутая, грубая, полосками. А вот эта акация, где такие стручки длинные, она более тонкие деревья, и коры там практически нет. Но там есть вот такие здоровенные иголки, которые прямо с дерева растут, прямо снизу. Вот огромные такие ветвистые иголки. И стручки падают, вот если зимой прямо вот сейчас можно увидеть, они там лежат на снегу, вот такие покрученные, очень длинные. И там семена, семечки, как арбузные. Вот такая акация нужна. Семена, стручки этой акации. Как делать это лекарство? Просто положить 2-3 стручка на литр воды, закипятить, покипятить минут 5 и потом перед едой 3 раза в день пить. Но я предупреждаю, что это лекарство ядовитое, и поэтому злоупотреблять им нельзя. То есть, если вы действительно очень сильно заболели, и вам кашель просто жить мешает, вот тогда его можно пить, и оно вам поможет. Это вся информация. Хочу вам сказать, что каждый человек может сам излечиться от любой болезни, если он получит правильную информацию и будет ее правильно использовать. У нас внутри у всех есть огромный источник здоровья, долголетия, Богом данный, по нашему рождению данный, мы все его имеем. Давайте его найдем, давайте его разбудим и вместе с ним будем лечиться без лекарств, народными методами. С вами был Александр Жеников. Ставьте нравится под видео, подписывайтесь на наш канал, для того, чтобы первым получать информацию о здоровье и долголетии. Друзья, будьте здоровы и живите долго.